Какой сюрприз. В Англии дождик. Отлично. Я это с работы домой после ночной смены. Вот. Так иногда бывает сюрприз. Не показывало дождя, и дождь уже с утра идет. Очень тяжело ехалось, посмотрел, переднее колесо спущено. Потом дома размонтировал, нашел дырку около вентиля. Быстро догнал. Давление в колесике. Поехали. Тут не я только один. Заканчиваю, кто-то и начинает. Ставит торговые площадки. Поездка с горки. Отлично катимся. Не так уж сильно и промок. Сапоги только мокрые. И, конечно, спуски с горки домой после работы. Прямо на одном дыхании. Поехали. Одна из нелюбимых мест. Такой хороший спуск с горки. И красный светофор. Здесь тоже отличный спуск с горки. Если кто смотрел, это та горка, в которую так тяжело мне идется заехать, когда на работу. Но с работы вон до 60 километров спокойно. Выкачиваемся, и в самом низу стоит светофор. Если там выезжает сбоку автомобиль, сразу загорается красный. Так что, как видите, на этой с горки спускаться не только я люблю, фуры за машиной. Не знаю, что они про меня думают. Ну, едем дальше. Вот и увидели мой любимый участок. Это мой любимый участок, потому что, так-то обычно меньше 40-то точно не бывает. Я только начинающий, только катаюсь, и сезон только начался. Так что здесь отличное дорожное покрытие. Жалко, освещения мало. Но скорость здесь самая-самая отличная.